Очень важный вопрос во время прокладки электрики в квартире. Электрика должна быть в гофре или без гофра. Сейчас говна будет в комментариях. Приготовьтесь. Мнение нашей компании однозначно в гофре. И вот почему. Первое, это максимально эстетично. Как это может не нравиться? Второе, при неправильном распределении нагрузки на провод, провода, когда они идут не в гофре, а идут единым хомутом, могут начать греться и плавить один провод о другой, что может вызвать вспышку, пожар, воспламенение. Третье. Мы исключаем возможность воспламенения за счет брака провода. Даже майбахи ломаются, и провод может быть перебит от производителя, и мы об этом даже не узнаем. Но когда на него подается нагрузка, в этом месте он начинает коротить. И за счет расположения в гофре не будет притока кислорода, соответственно, очаг возгорания в гофре